Добрый вечер. В эфире «Актуально» в студии Шкляр Наталья. Сегодня будем говорить об информационном пространстве Украины, об украинском радиовещании. И в гостях у нас Жанна Мещерская, директор творческого объединения «Всемирная служба радиовещания Украины» национальной радиокомпании Украины. Давайте посмотрим сюжет и вернемся к нам в студию. Объединение «Всемирная служба радиовещания Украины» знакомит... Добрый вечер. В эфире «Актуально» в студии Шкляр Наталья. Сегодня будем говорить об информационном пространстве Украины, в украинском радио. И у нас в гостях Жанна Мещерская, директор Творческого объединения, Всемирная служба радиовещания Украины, Национальной радиокомпании Украины. Давайте посмотрим сюжет наших журналистов и вернемся к нам в студию. Творческое объединение ⁇ Всемирная служба радиовещания Украины ⁇ знакомит зарубежного слушателя со всем разнообразием политической, социально-экономической и культурной жизни Украины. Канал вещает за границу на украинском, английском, немецком, румынском и русском языках. В эфире программа ⁇ Всемирной службы радиовещания Украины ⁇ Welcome to Radio Ukraine International. журналисты творческого объединения ⁇ Всемирная служба радиовещания Украины ⁇ представляют в своих передачах Украину такой, какой она является сегодня, с большим историческим опытом, богатым духовным наследием, евроинтеграционными стремлениями. Итак, Жанна, вещаем за границу уже давно, 50, сколько, 50, 75 лет? Да, сколько? с 1950 -го -го года. года будет вот уже 65, 65. лет. 65. Да, в 15-м году. История украинского иновещания начиналась, конечно же, с радио, потому что тогда еще не было телевидения, которое сейчас создает Украина. Вот, И в 1950 году в системе иновещания... Советского Союза появилось украинское иновещание. Это были радиопередачи из Киева на украинском языке. Какая была идея да, вещания да, на украинском языке вот с территории Украинской Республики для того, чтобы привлечь тех иммигрантов, которые покинули после Второй мировой войны Украину? Канаде они находились в Соединенных Штатах, Великобритании для для той украинской диаспоры. Значит, был такой, цель была такова: вернуть их обратно на родину, рассказать им, рассказать им о преимуществах советского образа жизни в Украинской советской социалистической республике, чтобы они возвращались и работали на благо Украины. И около 12 лет велось вещание э, из Киева на украинском языке за рубеж. Это был коротко коротковолновой и средневолновой диапазон. То есть э, радиопередачи достигали э, всех континентов э, э, мира, Ну, если э, да, направлены на да, да, на Канаду, это, конечно, на Соединенные да. Штаты. Э, э, и вы знаете, что определенное количество иммигрантов поверило. И, и, и кое-кто вернулся из патриотических таких чувств, вернулся на родину в Украину. И, и, и нужно сказать, что э, кое-кто из этих э, экспатов, как их называют, э, э, тех, кто вернулся, они работали в, э, потом в английской редакции и навещании, которая была создана в 1962 году через 12 лет, и они фактически э, создали основу английской редакции. Это были люди-возвращенцы из э, Канады, э, Англии и Соединенных Штатов. Поэтому основа английской редакции, э, это вторая редакция после украинской, была очень-очень э, э, интересная, очень качественная, потому что это люди были mm -hmm. со свободным владением английского языка, э, ну, украинского происхождения. Сегодня э, уже больше языков, сегодня немецкоязычная аудитория, англоязычная, русскоязычная, естественно, э, румыноязычная. Да. Вот как решаете эти проблемы, особенно да. с румынским языком? Спасибо, что вы говорите, что больше языков. Но я считаю, что для навещания у государства четыре языка, на сегодняшний день в Украине четыре. На четырех языках вещает украинское навещание, радио ради вещания за рубеж, это, этого недостаточно для такого крупного государства европейского, как Украина. Uh -huh. Если мы сравним с Россией, которая вещает на 44 языках, и даже Румыния вещает на 28 языках за рубеж, рассказывая о приоритетах своей государственной политики, uh -huh. общественной жизни, то 4 все-таки это мало. Да, немецкое вещание было создано а, через некоторое время после английского, а румынская, у нас находится румынская редакция в Черновцах, на Буковыне. А, как вы понимаете, там очень много этнических угу. э, э, румын, и вот они, в общем-то, э, такой костяк румынской редакции э, ⁇ это, это этнические это они, румыны. Угу. Да. Вот это очень важный, важное направление информационное, потому что вы знаете, что не такие простые отношения у Украины раньше были а с Румынией, потому что Буковина – это такая территория, которая исторически достаточно ну да, момент, спорная, и поэтому да, да, да. И поэтому вещание очень было правильно задумано, что необходимо рассказывать о точки зрения оппозиции Украины на вопросы э, трансграничного транс, э, э, сотрудничества в этом регионе, понимаете, то есть какая-то mm -hmm. специфика определенная есть. С моей точки зрения э, редакций иноязычных должно быть намного больше. Э, это, чтобы охватить большую Да, планировалось, э, долгое время планировалась польская редакция французская редакция. Но почему-то это не, не воплощалось в жизнь. Вот мы поддерживаем вещание на четырех языках. Совсем недавно у нас появилась э, русская редакция, чему мы э, несказанно рады. Потому что я вам хочу сказать, что э, вопрос о создании э, вещания на русском языке поднимался уже очень многие годы. Я... Почему он поднялся вот после... Вот, фактически это год назад, да? Буквально, ну, я думаешь. думаю, что это совершенно очевидно. Почему? Потому что та массированная пропаганда, которая идет на людей, которые Воспринимают информацию на русском языке должна быть какая-то альтернатива этой информации она не может быть однобокой, mm -hmm. да, потому что смотрите вот что такое русское вещание я вам хочу сказать, что этот вопрос поднимался на, уро на уровне э, СНБО Украины на уровне Кабинета Министров радио еще и Сейчас раньше. Министерство этим Сейчас министерство информации Сейчас это как mm -hmm. раз все понятно, да, а, а вот даже раньше э, приезжали журналисты из э, стран СНГ и говорили, вот мы об Украине знаем, что здесь происходит, из Москвы, потому что Украина... Не, хотя бы мы не просим, чтобы там на узбекском языке или там на казахском или на каком-то, но на русском мы понимаем, почему же Киев не вещает на русском языке, чтобы огромная территория, миллионы людей из бывшего Советского Союза, которые знают русский язык, могли получать эту информацию. Украинский они, к сожалению, не понимали. То есть это, эта проблема давно муссировалась. Угу. Но, как всегда, там, не хватало финансирования или еще какие-то были причины. И вот сейчас, с декабря прошлого года, у нас появилась русская редакция. И что очень важно, что самое важное, что у нас есть очень мощный передатчик в Николаевской области, очень мощный передатчик. Как показывают отзывы наших слушателей, которые приходят не только из Европейской части Российской Федерации, а и с территории, которые находятся за Уралом, то есть из Новосибирска, из Архангельска, люди пишут, что они очень хорошо и очень чисто слышат киевскую радиостанцию. Понимаете, это это вот то ради чего мы работаем, это, конечно, обратная связь. Мы эм, понимаем, что мы не сразу сможем переубедить кого-то в чем-то, но во всяком случае ну, конечно, дать под, возможность людям послушать, эм, э, да, и подумать и задуматься, может быть, засомневаться в чем-то. Это это очень важно. Ну вот, надеемся все-таки, конечно, тоже на, на какие-то перспективы расширения и навещания. Об этом сейчас очень очень много. Вы видите говорится. эти перспективы сегодня, или ну или хотя бы поднимаются активнее эти вопросы, может быть? Конечно, Появилось новое конечно. Министерство, вопросы опять, поднимаются да. очень активно и э, очень много об этом говорит. И мы мы стоим на пороге э, создания э, новой э, структуры. Я так понимаю, мульти, мульти, это будет мультимедийная такая платформа, где будет и телевидение, и радио, и интернет. Это просто такой вызов времени, который, в общем-то, надо было уже как бы сейчас не говорить об этом, не обсуждать и не планировать, и не, и, и не только какие-то концепции создавать, а уже оно могло бы заработать, потому что определенные мощности есть, радиомощности есть, передатчики есть неплохие, которые остались еще с тех времен, когда украинское иновещание вещало фактически на 57 стран мира. То то есть типа, э, на всех континентах было слышно при желании, но это были короткие волны. Сейчас, конечно, нужно выходить на новые технологии, так чтобы могли люди принимать. Короткие волны, длинные волны для того, чтобы было понятнее людям. Да, это короткие что это волны это самый, длин... это самый дальний прием. Угу. Я вот хочу вам сказать, что от коротких волн. Не отказываются радиовещатели во всем мире. Вот, конечно, да, если это да, самые у нас дальние с, территории. с э, осени этого года с 25 сентября наше английское вещание, которое у нас на сегодняшний день 8 часов в сутки вещание, 30 минут из этого вещания информационный блок. Каждый день берет э, радиостанция, которая находится э, во Флориде. Коротко волновая радиостанция, которая распространяет нашу программу 30-минутную на английском языке, которую мы делаем здесь в Киеве по всему миру. И люди, которые интересуются Украиной, они могут послушать о том, что, что происходит. Пока что они это делают на такой основе добровольной. Фактически берут просто нашу программу, потому что не знают, что их слушателям это будет очень интересно во всем мире. Вот поэтому основная проблема это, конечно, поиск платформ и э, путей развития, распространения да, сигнала, да. понимаете, как теле, так и радио. Вот это очень важно, потому что найти творческих людей, людей с хорошим знанием иностранных языков э, это не так сложно. Сейчас все больше и больше молодых людей знают иностранные языки. Вот. Поэтому вот так вот. Все-таки надеемся, что у нас будет мощное навещание. Ну да, уже появляется к этому да, определенные да. предпосылки, будем ждать да. и надеяться. А скажите, расскажите, пожалуйста, о своих программах, вот более подробно концепция, на что они направлены. Ну, понятно, чтобы люди лучше ознакомились с Украиной, с ситуацией в Украине. Ну, вот, например, да, ну не например, а вот смотрите мне нравится концепция, которая заключается фактически в двух словах. Это такой слоган BBC глядя из Лондона. Что это значит? Это точка зрения Лондона на внутриполитическую жизнь, на э, международную политику, но ну, своя точка зрения. Это, это фактически э, сформулированная концепция э, любого и навещания. Если это украинское навещение, это э, глядя из Киева, да? то есть наша точка зрения на нас же самих на то, что происходит у нас, на те процессы, в которые так интегрирована нас. Украина, куда мы движемся. Вы понимаете, вот даже если для наших э, э, зрителей э, объяснить, ну, всегда же лучше, когда ты сама себе рассказываешь, чем кто-то тебе что-то говорит, правда? Конечно, конечно. Вот поэтому вот это и называется голос государства э, в информационном международном э, пространстве. Но концептуально э, и так во всем мире и навещание это такое информационное сопровождение внешней политики то есть если внешняя политика государства активная то то и, и навещание сопровождает информационно объясняет разъясняет иллюстрирует что государство чего государство хочет достичь на международной арене поэтому и навещание это всегда государственное дело Государственное дело. Это всегда государственное финансирование хорошее, потому что это интересы Хорошие. государства. Да, да. Ну, мы понимаем, о чем мы говорим. Обязательно государство должно быть в этом заинтересовано и, Соответственно, сейчас появилась большая помещение. заинтересованность, как вы считаете, как вы видите? Да, безусловно, безусловно. Заинтересованность есть. Хотелось бы, чтобы это имело определенный результат. Да, приносило. это заинтересованность, приносила плоды. Но мы готовы работать, потому что опыт есть. Знаете, все-таки вот, 65 лет вещания, как это не звучит, как бы может быть уже даже как-то да. а, такое огромное. Ни, ни, на, ни, ни на один день не прекращалось вещание на зарубеж, на зарубежные страны с, из Киева. Об этом мало знают, потому что аудитория это находится не в Украине. Понимаете, к сожалению, даже вот, может быть, некоторые политики новые, там, поскольку они не слышали это радио, то они и, и не совсем знают о его существовании. Ну вот, и, и что больше заняты говорят. своими какими-то да, ну, процессами это, и делами. И, и, да. Но в Украине можно услышать? Да, конечно, конечно. Мы, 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 мы присутствуем в, в интернете, на сайте Национальной радиокомпании У Украины. То есть можно, можно онлайн послушать. послушать? Да, можно послушать онлайн, а, а также русскую версию, вот русскую, русскую нашу редакцию угу. 4 часа вещания. Можно послушать э, на вот этой средней э, частоте 14-31 килогерц. Она принимается в Киеве, она принимается на востоке Украины, она принимается в Крыму. Мы с таким а как в Крыму принимают там сегодня? Вы понимаете, очень, очень трудно то, что называется... Или отследить Да, мониторинг очень, очень, очень сложно какой-то произвести в Крыму. Ну, вот на Востоке легче, потому что люди все-таки и звонят, и пишут. Из России, как, тоже, как, как это неудивительно, продираются они сквозь вот этот свой страх и боязнь звонить или писать на Украину. Потому что ну, есть определенные. Но, тем не менее, мы получаем от них тоже отзывы. Они рады тому, что все-таки есть и перевещание. Они, им понравилось, что на русском языке. То есть они даже почувствовали какое-то к себе, понимаете, что вот yeah, Украина важный, да, заговорила на русском языке. Ну, вот получается так, что мы фактически, когда создаем программы, мы стараемся их создавать для... Русскоязычного населения Украины, те, кто хотят и могут, особенно восточные э, области, которые для легче Российской воспринимать Федерации, да, да, и для понятно. Российской Федерации. Вот совместный проект настоящее время, совместный с нами, <laughs> это да. я уже так да. сказала, совместный проект э, с телекомпанией УТР. Собственно, мы где-то коллеги, да. Да. Э, расскажите, пожалуйста, подробнее. Это новый проект достаточно. Проект новый, потому что вещание на русском языке ему всего три месяца. И естественно, что центром вещания есть новостной блок, это новости, которые в прямом эфире звучат. И, конечно же, такая программа, такое политическое, социально-политическое ток-шоу, вот была создана в настоящее время, куда мы приглашаем людей можно сказать, ньюзмейкеров, дня, например, политиков, политологов, экспер экспертов, которые комментируют те события или какие-то, может быть, даже явления в нашей жизни, которые с нашей точки зрения интересны аудитории в первую очередь mm -hmm. и которые актуальны в настоящее время. Я вам хочу сказать, что интересно, что люди приходят с большим энтузиазмом на, на эту программу. То есть те, кто понимают, что до России, до российской аудитории нужно доносить э, точку зрения Киева на то, что происходит, и что аудитория в России и наша русскоязычная аудитория на Востоке лишена этой возможности, к нам приходят люди, которым трудно говорить даже иногда на русском языке, это чувствуется, но они понимают, что это нужно делать, и они приходят и пытаются донести вот нашу точку зрения. У нас даже есть такая программа, похожая на настоящее время, называется «Своя правда». Вот можно даже сказать, что хотят донести свою правду. Не говорят, что это истина в последней инстанции, но услышать наш голос, нашу точку зрения. Да, это это это, это очень важно. Поэтому вот... А как удается мониторить, это тоже сложно сейчас, вот я имею в виду в России, например? Это сложно, но есть у нас такие вот радиолюбители, которые присылают отчеты о приеме радиосигнала, о содержании программ, о том, есть определенная шкала, как принимается сигнал в определенных регионах и Украины, и России. Ну и письма электронной почтой звонят по телефону. Ну, конечно, это не отображает полностью аудиторию, хотя есть такая точка зрения, что один позвонивший это... Несколько тысяч прослушавших в да, навещание да, потому да. что во, во всем мире, в, и в других странах, и в развитых странах с мониторингом у навещания проблемы, потому что на, Конечно, на другие другой страны, территории тем более сейчас э, очень да, сложно сейчас. отмониторить это все. Вот. Но тем не менее, даже если мы не получаем такой полноценный фидбэк, то есть обратную связь, mm -hmm. то делать это нужно, это необходимо. Это понятно, что необходимо усиливать и навещание, даже если мы не знаем, сколько конкретно людей нас слушает. Это просто необходимо, потому что интерес большой к Украине. Искаженной информации, интерпретированной информации в свою пользу от других стран и радио, и телевещателей огромное количество. Поэтому как минимум подать нашу информацию, мы просто обязаны, мы просто обязаны. И я думаю, что государство, вот министерство и гости радио в этом... Какие Нам функции, вот, э, тем более создано новое министерство информации. Угу. Какие дополнительные функции, вот, раньше да, СНБО выполняла функции определенные. Какие должны быть сегодня функции в министерстве информации? Вот как вы считаете, чтобы ну, облегчить э, работу? Ну, во-первых, должно быть э, внимание к вот структурам, которые уже существуют, вот таким как УТР наше радиовещания, потому что мне кажется, что сейчас пытаются создать что-то новое, новое. Постоянно да, звучит да. «создать и навещание», «создать и навещание». И постоянно это откладывается, откладывается. Вот, вот сначала концепция, а потом... Я считаю, что нужно развивать то, что есть. Нужно прийти, Почему? сделать инвентаризацию, посмотреть, что есть, какие люди работают какие программы, контент этих программ, если что-то не соответствует э, политике информационной, которую Министерство э, разрабатывает, сказать, что так, так или не так. А, но но не, как бы не э, э, учитывать то, что уже существует, то, что вещает, и то, что имеет а аудиторию, нельзя. Просто говорить, что мы как-то создадим что-то новое, понимаете, не учитывая то, что было уже годами, а, можно сказать, и десятилетиями наработано. И вот. В это нужно вкладывать финансовый ресурс. Обязательно. Обязательно. Без этого вот. нельзя, да. И, ну, Но нельзя сейчас, насколько известно, Министерство информации занимается, старается, по крайней мере, отчитывается Мы о том, что надеемся, занимается да. этой проблемой именно финансирование тем более в сложное время. А скажите а вот вы считаете что должно быть именно государственное навещание потому что мы видим примеры, когда создаются ну, есть uh -huh. наши uh -huh. телекомпании uh -huh. да не uh -huh. будем называть и создаются на их базе uh -huh. вернее с аналогичным названием uh -huh. плюс uh -huh. International uh, uh -huh. и навещательные каналы. как вы к этому относитесь и должны ли они быть именно государственные и почему? Но концептуально и навещание – это все-таки государственное дело. Почему и так всегда было? Потому что это определенный информационный интерес государства. Понимаете, это, это все-таки с государственной точки зрения, если мы говорим о государстве, которое хочет быть важно. представлено на международной арене. Вот смотрите, международное право и международные отношения это все-таки межгосударственные отношения. Да? Но тем не менее, я считаю абсолютно нормальным и правильным то, что появляются частные, как бы, частные каналы, начинают вещать на иностранном языке доносят информацию, ну почему бы нет, чем больше информации будет из Украины. Понимаете, ведь на самом деле, конечно, не должно быть какой-то монополии государства на информацию. И вот вы правильно абсолютно задали вопрос. Концептуально, да, и навещание это государственное дело, но монополии государства не должно быть. Пусть тот слушатель, мы же работаем для аудитории, пусть она зарубежная, пусть он получает несколько, много и, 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 разнообразной информации из разных источников, из частных, из государственных чтобы сформировалась какая-то точка зрения какое-то мнение у слушателя да? или у зрителя. Поэтому... То есть э... демократический выбор, чтобы они могли сравнить, послушать, вернее, послушать, сравнить, проанализировать, наверное, так. Потому что мы понимаем, что частные каналы все-таки заботятся больше о себе сквозь призму Украины, о своих интересах. Ну, наверное, так и это естественно. А государственное непосредственно... Безусловно, да. И ничего в этом нет негативного. Вот у нас сейчас как бы все, что вот государственные средства массовой информации. Но в плане навещания обязательно. Тут, тут интерес государства, потому что фактически ну, как бы государство выходит среди других государств на определенную как бы арену и там заявляет о себе это нельзя же сказать что вот в дипломатии например что вот а если придет какой-то человек он красивый умный и будет что-то рассказывать Украине все равно дипломат представляет да в конечно, международных отношениях конечно. но это почти то же самое поэтому в связке всегда работают в большинстве стран с министерством иностранных дел Иногда даже под эгидой и навещания, под эгидой Министерства иностранных дел, и даже финансируется и, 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 министерствами, а, потому что определенная есть как бы, ну, вот, направленность, понимаете, mm -hmm. как вы говорите, стратегическая, ну, государственная. Но, тем не менее, это не исключает присутствие в эфире частных нет? каналов, да, прислушиваться к разному конечно, мнению. Конечно, конечно. Единственная проблема, что другие государства, они не очень хотят допускать в свое, на свою аудиторию вещание, понимаете, из-за рубежа. Почему? Не, не очень-то. Ну как почему? Потому что. Эм... Тут же нет конкуренции, это или сложный, сложный вопрос, да, не то чтобы нет конкуренции, но вот сложные вопросы, на которые даже тяжело ответить, но вы знаете, нет, очень да, тяжело мы пробиться. Да, мы понимаем, почему, например, сети. сейчас может быть с Россией тяжело пробиться, да, потому но что там есть свой один, поток информации, который хотят его контролировать. А если другие страны, почему, например, Германия этого не делает или тут это тоже какие-то это знаете как вопрос, на который попробуйте сами ответить, но очень сложно. Но если вы подадите заявку, что вы хотите попасть в какой-то радиоканал или в кабельные сети телевизионные обычно государство очень очень это трудно преодолеть эту э, как бы вот такую а -а -а отстраненность потому что э, потому это что это все не так просто да, да потому что информация определенный вид тем более сегодня мы уже поняли что это определенный вид оружия конечно можно ин информационное сказать. оружие да ну вот таким образом ну интерес э руководство власти усилился, да, сделаем такое резюме, в принципе, киновещанию, что стараются поддерживать да, то есть мы это ощущаем, мы это ощущаем на себе, надеюсь, вы ощущаете это тоже. Главное, чтобы действительно вылилось в какие-то результаты. Да, ну у нас идут такие процессы. Общественное создается телерадиовещание, и, а, и на вещание это будет отдельная структура. И, конечно, мы верим в то, что это будет стратегически направлено и э, соответственным образом будет поддерживаться государством, финансироваться развиваться. А мы в свою очередь обязуемся хорошо работать. Безусловно, да, мы всегда старались в любых условиях это делать, и вот и тем более тем сегодня. Более сегодня да. Да. Спасибо вам большое, Жанна. Напомню, что у нас была Жанна Мещерская, директор творческого объединения Всемирная служба радиовещания Украины, национальной радиокомпании Украины. Это была программа актуальна В студии работала Наталья Шкляра. Оставайтесь с нами, увидимся.